Я слышала, нет слова «не могу», а только слово «не хочу». Ведь если так, то я могу воплотить свою мечту. Подтянуть немного рост, нарастить русалкин хвост и зажечь во лбу звезду. Мне пойдет, я так хочу. Приручить Горыныч змея, выйти замуж за Кощея и родить сегодня в ночь не то сына, не то дочь. Я могу. Что я еще могу? У вас, конечно, не было возможности заметить, но я могу показаться нормальной. И могу рассказать о себе только то, что признаю себя правильным, и заслуг не умалите мне. Я скажу, что шутливо, болтливо, но прицелено вечно в мечту, где успех и признание мира добываются в тяжком труду. Где мы особи очень особые, но равны все равно в природе. Не по статусу друг к другу склонны, а к питомцам не по породе. Расскажу вам, пожалуй, о горе, что когда-то пришлось претерпеть. О друзьях, что не бросили в ссоре, о симпатиях, коих не счесть. О поступках достойных не скрою, как бы мельком не видя того. Хотя лучше, конечно, не спорю, чтоб сказал это кто-то другой. Не забуду и меру почуяв, диалог поддержать и о вас. Похвалить вас от сердца и в суе перейти на сторонний рассказ. Мы простимся, довольны многим.
а в особенности собой. Мы решим, что узнали с порога друг о друге и вывод совьем. Но я вам не скажу, что ночами говорю я сама с собой. Как вино заливаю слезами, не ответив себе о чем. Я смолчу, что о слове случайном, вами брошенном, будто в бреду, буду думать ночами, отчаянно не умея унять тут беду. Как философ во мне пустозвонно, растравившись сердечной тоской, возомнит себя воином слова, окруженный барной толпой. Как сменяя личность и веру, подбираю к лицу типаж, но не видя тщеславию меры, аж приближая лишь выход в тираж. Как себя я любя, ненавижу, но сквозь ненависть больше люблю, потому что без боли не вижу смысла радости жить наяву. Умолчу, что могу в одиночестве, заплутав преисподней своей, посылать всех подальше по очереди, понимающих слишком друзей, в теплоте негатива сакрального, но придумаю новых идей. Выйду в холод с улыбкой кристальной, освещая обманом людей. И я вам не скажу, что в тайне не желаю я мира для всех. Добродетель моя оптимальней. А что вы не скажете мне? Я могу притвориться нормальной и поверить самой себе. Ну а то, что признается крайним, сохранить где-то там, в душе.